утро, друзья, доброе утро. Понедельник, рабочий день. Сегодня начинаем второй этаж трехэтажного дома. Начинаем. Это одна из комнат. Одна из комнат, в которой мы будем делать. Эти обои остаются, все остальное также красится. Эта комната немножко чище, чем которые были на третьем этаже. Такие маленькие трещинки есть, но это не так страшно. Эта комната будет быстренько сделается. Здесь вот тоже есть такие нюансы. А так вроде все чисто. Женя работает. Что не работает? Женя работает, говорит. Вот. Самая страшная комната — это вот эта вот комната. Здесь также краска все облазит. Причину вы знаете, я говорил в прошлом ролике. Ничего не загрунтовано. Вот. Классный подоконник, кровать, можно сказать. Вот такой небольшой туалет, тоже будет краситься весь белый. Здесь ванна побольше, здесь вот это все надо будет покрасить. И вот комната. Это тоже все будет краситься красным цветом. И оно все туда уходит, там гардеробная. Итак, друзья, чтобы вы не говорили, что я придираюсь, говорю на видео рукожопые, чтобы вы понимали. Ну, это еще заклеил скотч, чтобы не испачкать обои. Они сами, если вот видите, нарисовали полосу. Да куда вы клеите? И наклеили ниже обои. И ниже. И вот даже видно, криво все порезано. Вы понимаете сейчас, о чем я, да? Они прямо на стене наклеивали и прям по стене резали. Прям видно, что по стене резали. Это абсурд. Говорю, рукожопы. Не надо? Вот. Понедельник, очень тяжелый день, прям очень тяжелый. Не хочется ничего делать. Скорее вы уже все открыли, пойти постричься уже невозможно. Вот, смотрите. Красиво. Пасмурно. Ну, красиво. По обои. Надеюсь, что обои не отклеятся. Будем надеяться на это. Я расшил все трещины. Слава богу, здесь не так их много, как на верхнем этаже, но они есть. Вот, я расшил трещины, наклеил сетку. Загрунтовал. Буду шпаклевать. Это все зашпаклюется. И прям такие трещины. Попробуем. Это все зашпаклюется, зашкурится, и потом полностью комната будет грунтоваться, потому что здесь все нафиг отклеивает, вся краска падает. Думали легко отделаться, по-быстренькому, комната чистенькая, быстро покраситься. Не получилось. Что мы сделали? Я прорезал все швы, которые были, вот, ножиком
так вот чистишь. Прошпаклевал на один раз. Если помните, в прошлом ролике я говорил про Римана. Вот здесь лучше видно сетку. Говорил про гипсовую шпаклевку Римана. Вот, я прошел один раз. Сейчас она подсохнет. Потом пойду еще 1 или 2 раза финишной шпаклевкой, которая уже для того, чтобы ее шкурить. И потом вся комната, как я уже сказал, будет грунтоваться. Вот. Здесь вот такие вот точки по ходу. Какие-то на немецком написано, я не понимаю немецкий язык. И не хочу даже его учить, не нравится мне вообще этот язык. Женя пошел за чем-нибудь перекусить, сейчас перекусим что-нибудь, кофейку выпьем и будем продолжать работать. И вы будете видеть меня вот таким вот до 2 мая. Надеюсь, что 2 мая, говорят, что все откроют. Надеюсь, что все откроют и все будет классно. Потому что уже надоело, уже 2-й месяц, даже больше. Уже 2-й месяц я вот такой вот хожу, это жесть. Вот, и что еще хотел напомнить, друзья. В сентябре открываю компанию в Краснодарском крае по ремонту, по отделке квартир, офисов, всего домов, все, что касается стройки, скажем так, да. Открывается компания, и компания называется «Про качество, дизайн и дизайн». Вот. Как-то так. Надеюсь, вам нравится то, что я делаю, то, что я показываю. И вы будете заказывать услуги в моей компании. Ну, я же говорю, рукожилка. Как можно профессиональному маляру красить вот так? Вот смотрите, разделил угол. Так, смотришь, вроде нормально, да? Так, смотришь с этой стороны. Ну как можно, блядь, вот так вот угол разделять, смотрите. Покрашено. Вверх здесь кривой. Здесь тоже. Сука. Криворукие, кривоногие все. Эта комната зашпаклевана полностью. Везде, где были косяки, трещины, все зашпаклевали, все сделали. Вот. Она, грубо говоря, готова к покраске. Завтра это все шкурится, грунтуется и все будет краситься. Потолок белый, а стены еще не знаю каким цветом, но будет какой-то другой цвет. Эти обои я бы снял. Одно они какие-то некрасивые, как будто ковер висит в советское время. Вот. А во-вторых, они, блин, очень криво поклеены. Везде вот эти вот стыки везде видно, вот так вот. Все стыки видны. Это вообще, не знаю, видно, не видно. Вот здесь стык. Как его видно. Не могли нормально обрезать, сделать, чтобы было красиво. Но все стыки, видите, все сдулось. И опять же, это скорее всего, ну то, что рукожопы не могли наклеить нормально. По стыкам видно, да? Но то, что оно еще отклеивается, это потому что, опять же говорю, что не было загрунтовано. Там вон сверху видно, обои вместе с краской отклеиваются. Вот здесь вот тоже вот стык, вот этот вот стык вместе с краской. Вот так вот. Мастера. Это, скорее всего, или местные делали, австрийцы, потому что они мастера так себе. Да, или поляки, которые делают на отъебись. Вот прям более точного слова не могу сказать. Они делают все на отъебись. Папки взяли и все. А потом приходим мы
и переделывай. Ну вот, здесь оно не отклеило, здесь оно хорошо держится, но стык, вот как видите, и он весь идет. Было бы в одном месте, сказал бы окей, а он весь. Они не соединились даже. И обои по ощущению обои хорошего качества. Так, а здесь Женя все пошкрябал. Жень, что ты здесь делал? Расскажи. Пошкрябал все. Короче, здесь вот эта вот вся стена, вот эту всю стену надо будет перетягивать. Как она поднимается? Что она не поднимается? Чтобы было посветлее. Вот эту вот стену, вот, ее нужно будет все перетягивать. Здесь сетку наносить. Потому что она вся прям жесткая. Здесь, походу, кухня была у них раньше или что-то такое, потому что вот следы клея. Или ванная, да. Потому что следы клея и, ну, то, что плитка была. Вот. Ну, посмотрим, что с этого получится, потому что не очень хорошая стена. Что, ее всю перетягивать или как? Перетяни ее вот так вот до середины, вот, ну, даже вот здесь вот то, что вот так вот до этого уровня перетяни и посмотрим, что будет дальше, как она себя поведет. Надеюсь, если будут косяки, то будут до покраски. А то начнем класть, а нет. Доброе утро, друзья. Так, сегодня вторник, по-моему, или среда, запутался. Вот. Настал следующий день, 7 часов утра. Мы начинаем работать. Нам осталось в этой комнате, сейчас мы ее заштурим и начнем красить. Как я же говорил, потолок будет белый, стены другого цвета. И откосы обязательно тоже будут белые. Итак, начинаем. Сейчас посмотрим, что как здесь будет происходить. Надеюсь сегодня закончить эту комнату, коридор, там где ступеньки и маленький дворец. Закончить сегодня покрасить и дать. Все, друзья, погнали работать. Вот такой цвет будет, синий, голубой, темно-голубой, скажем так. Будет, короче, вот эта стена, вот до обои, вот так вот остановится, вот эта стена пойдет, вот так, вся стена. Вот здесь тоже, где окно начинается, она остановится. Вот так. И отсюда пойдет весь низ. Тоже такого цвета. Вот по подоконникам. И вот здесь. А, вверх вот так идет. Вверх окна и до конца обои будет белый. Не могу понять, для чего это делается. Будет совсем некрасиво. 100%. Стена наполовину вот так вот. И здесь. И там вот так вот останавливается. Будет не очень. Но клиент всегда прав. Клиент так хочет, так будем делать. Доброе утро, друзья. Итак, решение наконец-то принято, что будет твориться в этой комнате. Тяжелое решение было. Все нашли, думали.
поначалу хотели, чтобы, как я уже говорил, как идет белая полоса, пошло по кругу вот так вот. И сверху окна немножко так вот синее, чтобы шло. Сейчас наконец-то люди додумались, что это фигня, и решили сделать. Это тоже покрасить синим цветом. Вот так вот все по кругу. И сверху окна тоже синий цвет. И оставить белым только откосы подоконников. Аллилуйя, можно сказать. Наконец-то закончить эту комнату. Она должна была вчера до обеда быть закончена. Но с изменениями, с переменами, с нерешительностью никак не можем закончить. Вот. Думаю, мы сегодня закончим. И как видите, я постригся, и мне уже не стыдно выходить в камеру. Все, друзья, погнали работать. Наконец-то случилось, мы закончили комнату. Самая легкая комната была, она у нас замучила больше всего, я не знаю, потому что здесь не могли решиться с цветом, какой цвет хотят, как они его хотят, что хотят покрасить. Так вот, наконец-то мы закончили эту комнату. Кое-что я показываю еще из работ в сторис, в инстаграме, в инстаграм будет по ссылочке. Все, друзья, погнали дальше. Итак, здесь сегодня посветлее, я хочу вам показать, что здесь тоже творится. Сегодня начинаем эту большую ванную комнату. Здесь, вот как видите, ванная, отдельно душевая. Вот здесь вход с коридора. Здесь есть вход с коридора, есть вход с комнаты. Так вот, в данный момент пока еще неизвестно, какие цвета здесь, что будет. Надо покрасить, надо все сделать. Здесь вот, как видите, также трещины. Как видите, также трещины везде. Вот. Эти шкафчики надо будет убирать. Самое интересное то, что это не гипсокартон. Это сделано из бетона, залито так из бетона. Не знаю для чего. Вот, это залито из бетона. Так вот, сейчас я буду начинать эту комнату. Кстати, нет, вот, цвета уже известны, какие вон цифры написаны. Так что следите, я буду приступать. Здесь тоже много чего есть. Надо будет, вот видите, это все, оно все надулось. И, кстати, появились очень новые трещины, даже там, где мы уже ремонтировали, потому что вчера ночью было землетрясение 4,4. И хозяева дома сказали, что здесь, в этом районе, их так хорошо топануло. Поэтому мы переделывать уже ничего не будем 100%, потому что мы свою работу сделали, отдали, сдали и все. Если попросят, то это будет за отдельную плату. И вот выход в комнату. Это. С комнаты заходишь сюда, и с коридора заходишь сюда. Все. Вот, друзья, я покрасил на один раз ванную. Вот такая красная ванная будет. Вон там также пойдет скотч, чтобы было все ровненько. Сейчас оно подсохнет. Завтра уже скотч, подкрасить, и все супер. А что я хотел вам показать. Вот. Что значит вот криворукие люди, вот кривожопые мастера. Не знаю, как слов нет. Вот реально. Вот такого хрена на стену мазать силикон. Вот смотрите. Я даже не предполагал, что такое может произойти, что мастер, который ложит плитку, может додуматься намазать силикон на стену. Вот, пошло на все. Но как это возможно? На людей здесь по-другому никак. Как-то вот
Кто мне объяснит, как так? Я даже предполагать не мог, что такое возможно, что кто-то додумается кто-то силикон на стену намазать. Всем привет! Итак, сегодня пятница, последний рабочий день. Мы заканчиваем на сегодня. Сейчас покажу вам ванну, как я закончил. Вот. Что получилось. Вроде красиво, все четко. Вот как видите. Конечно, не очень правильное решение. Сейчас объясню почему. Не очень правильное решение красить в таких местах простой краской. Хотя бы нужно еще лаком сверху покрыть, чтобы не было проблем. Вот здесь будет постоянно вода. Вот здесь будет постоянно вода. Это раз-два вытер и все. Краска начнет стираться, скажем так. Вот здесь тоже будет постоянно вода. На стене будет постоянно вода. И может не сразу, но через месяц максимум, через месяц краска начнет стекать. Прям стекать. И здесь то же самое. Но нас попросили сделать так, мы сделали так. Скажем, наше дело маленькое. Как-то так. Мы не ожидали такого. Вот, смотрите, вот тут вся стена. Сделали сетку. Здесь все отшпаклевано. Это все косяки, которые были до нас, скажем так, да. Зашпаклевали, покрасили, не зашкурили. Вот. Мы сейчас будем переделывать это все. Вот такое вот творится. Это мы инструменты уже занесли в комнату, чтобы в доме не было, нигде не мешало, потому что 2 дня выходных у нас. 2 дня будем отдыхать, суббота, воскресенье. Вот. Итак, сейчас буду показывать, что мы сделали за эту неделю. Ну, вот как видите, эту комнату мы начали. Ванную я уже показывал. Сегодня коридор, который тоже закончен. Сейчас остались ступени. Туалет маленький, который был непонятно каким цветом. Комнатка, которая детская, голубая. И комната синяя. Можно сказать, что эту работу можно сделать намного быстрее. Да, можно, если просто прийти, покрасить и уйти. Но так как здесь, как вы видите, кроме полов, все остальное ремонтируется, только полы остаются прежними. Все остальное, можно сказать, полностью переделывается, перешпаклевывается. То это даже быстро. А если пойти покрасить такой дом, просто покрасить, это неделю. 2 человека за неделю могут сверху донизу 3 этажа покрасить. Ну, тогда здесь каждый этаж с косяками, которые есть, уже занимает неделю. И то 2-й этаж, потому что там комнаты, там 2-цветка, 3-цветка в комнатах. У нас заняло неделю, и мы еще не закончили. У нас еще эта комната, и еще 2 дня как минимум. На следующей неделе мы будем здесь. В общей сложности, я думаю, недели 3 у нас уйдет, чтобы закончить полностью. Значит, эту неделю еще и следующую неделю полностью. Всю неделю. Даже может чуть больше. В конце я пройдусь полностью по всем этажам, чтобы заснять вам и сделать один классный ролик, чтобы вы посмотрели и оценили работу, которую мы сделали. Так, друзья. Увидимся в следующем ролике. Всем пока.